Здравствуйте! В эфире программа «Про капитал» и я, ее ведущая Антонина Габченко. Тема нашей сегодняшней программы – валютные спекуляции банков. Во вторник, 4 сентября, на валютном межбанке к середине сессии торги фактически остановились, так как отсутствует предложение по продаже валюты, а выставлены исключительно заявки на ее покупку. В Украине в последнее время наблюдается повышенный спрос на валюту. И это связано прежде всего с ожиданием девальвации гривни. Наиболее стабильной валютой на сегодняшний день украинцы считают евро. Это около 57% украинцев. На втором месте доллар США – 19%. А гривне доверяют всего лишь 5% населения. Сегодня в программе мы поговорим о том, какие последствия влечет за собой спекуляция банка валютным курсом. Обсудим нововведения, которые предусмотрены постановлением Национального банка Украины номер 308, и смогут ли данные нововведения полностью убрать спекуляции на рынке, а также проанализируем последствия, которые для рынка будет иметь пункт о применении санкций к банкам. Експерт і наш гость сьогодні Олександр Ахріменко, президент Українського аналітичного центру. Олександр Охріменко, кандидат економічних наук, президент Українського аналітичного центру, обіймає посаду із грудня 2008 року, керує українським аналітичним центром, що займається аналітичними дослідженнями фінансового ринку України. Надає консультації щодо інвестування, друкує результати своїх досліджень у вітчизняних змі. Бере участь у конференціях та семінарах, присвячених фінансовому ринку України та інших країн світу. Олександр Охріменко із 1994 року працює на фінансовому ринку України. В різні роки обіймав посади керівників та провідних спеціалістів в банках Україна, «СОСІТЕ» Женераль Україна, Російський Кредит. Працював у страховій компанії Українська Страхова Група та «УСГ Життя. Здобув освіту у Київському інституті народного господарства у 1988 році. Спеціальність економіст, автор понад 400 статей публіцистичного характеру, пов'язаних із фінансовим ринком України. Здравствуйте, Олександр. Олександр, Здравствуйте. як банки можуть використовувати валютний курс в спекулятивних операціях? Ну от ви как раз сьогодні увидели, як вони можуть. Ні, на сьогоднішньому все очень просто. Так как Национальный банк, в общем-то, отпустил гривну, другими словами, не отпустил, а дал возможность насытиться экономикой Украины гривной. Сейчас, к примеру, остатки на корчетах 26 миллиардов, это достаточно много. Угу. Но почему это произошло? Ну, тоже не секрет, что, как правило, в начале месяца нам нужна гривна для покупки газа в России. То есть на сегодняшний момент то, что мы тут наблюдаем, что действительно за большая сумма гривны, которую рефинансировал Национальный банк для того, чтобы можно было купить валюту для покуп рассчитаться за газ. Заказ. В результате Национальный банк, ну я так понимаю, специально не вышел на рынок и дал, ну как бы рынку посмотреть, во-первых, что происходит. С другой стороны, я так понимаю, что он на сегодняшний момент поставил цель, ну как бы закрыть позицию по газу, угу. а после этого уже реально влиять на рынок. По этой причине вот то, что мы сейчас видим, это действительно валютный спекулянт, который, ну, скажем, споймали момент, а спекулянты на этом, в общем-то, строятся, и специально раскрутили курс, потому что, если посмотреть на объем сделок, они очень небольшие, и вообще, а если мы посмотрим на количество участников рынка, там вообще интересная ситуация, получилось так, что в начале было, скажем так, 12-13, потом их стало 4, и вот эти 4, грубо говоря, создавали курс, ну, какой-то странно, 4 банка создает создают курс на рынке, это немножко подозрительно, честно А, хорошо. А каковы будут последствия подобных спекуляций валютным курсом? Ну, смотрите, два варианта. Первый вариант, что если Национальный банк, например, завтра выходит на рынок, естественно, курс возвращается обратно. И все, кто накупил дорого доллары, ну, грубо говоря, проиграли. Ну, в общем-то, спекуляция так и строится. Ну, да. Купил дорого, продал и так дальше. те банки, которые, я так поймаю, действительно, банк будет считать, что они что-то нарушили, то он имеет право применить к ним санкции. Uh -huh. Потому что здесь, чтобы было немножко понятно, есть так званая чисто валютная позиция, которую должны банки выполнять и учитывать и так дальше. Они, как правило, рассчитываются так званые по 10-дневке. Вот на сегодняшний день, почему игра пошла, еще 10 дня нет. Uh -huh. Если они за это время нарушили, или что-то, то действительно, банк может их наказать. Это достаточно грубое нарушение с точки зрения работы банков. Ну, у Национального банка Украины одна цель стабилизировать национальную валюту. И с этой целью а, Национальный банк решил пересмотреть резервы подопечных относительно операции, валютных операций своих подопечных. Ну вот я как даже сказал бы, не, не столько резервы, сколько он просто решил немножко Притормозить вот эти валютные игры, скажем так. И что стало результатом? Каким образом Национальный банк решил притормозить валютные Но игры? Ну, вот смотрите, что сейчас происходит. Если вы посмотрите официальный баланс наших банков, мы говорим про все. Ряд банков угу. слишком увлеклись валютными спекуляциями. Что это значит? Ну, во-первых, они действительно получается покупает валюту не с целью, скажем, выполнения контракта, а с целью чисто перепродажи. Плюс очень активно начали играть так званые валютные свопы. Mm -hmm. То есть когда выстраивается многоэтажные, так В прошлом ]оры, году были разрешены, да В этом году разрешены, соп. а в этом году, скажем, ну так на, набрали оборот. Mm -hmm. Причем э, плохие еще Для чего вообще валютный соп? Это прежде всего для того, чтобы подстраховать внешнекорейские контракты, которые, ну, выполняются во времени. А наши банки прилучились на этих свопах играть. Да. липовые контракты, возможно? Ну, не совсем. Ну, почти. Но ну, вот, чтобы вы немножко правильно поняли, в чем тут трюк заключается. Тоже не секрет, что, например, например ставка по депозиту в гривне и в депозиту доллара разницу имеет. Правильно ведь? А если взять и, грубо говоря, эту разницу Доллар поймать? Угу. Куда она пойдет? Она пойдет в карман, хтось грає. Вот по этой причине игра в этом-то и строится. И стоит, ну как бы она азартная, можно много заработать. Действительно, некоторые говорят, что на валютных свопах можно 60% годових заробити, Ну, за счет вот этих многоэтажных операций. Плюс ко всему, там уже часто используется ще евро. Ну, е евро с точки зрения доллар-евро. Доллар да, а так нравится. как он постоянно лихорадит, то здесь раз, раз, раз и. заработал или проиграл. Ну вот раз вы затронули вопрос свопов, а какие еще вот последствия будут того, что вот с прошлого года были разрешены операции, валютные операции? Свопа? Ну вот смотрите, у нас на сегодняшний момент, на сегодняшний момент, скажем так, вот куда может банки тратить валюту? Это действительно своп плюс валютные ВГЗ. Угу. Какая-то часть действительно банки ну, начали куплять валютные ВГЗ, их используют и так дальше. А часть банков действительно, скажем так, увлеклись вот этими операциями. Ну, не только там, межбанк, репо, встречный рэп и так дальше. И э, еще такая интересная ситуация, ну вообще неинтересная, а стандартная. Можно наблюдать, что здесь банк, смотрим по официальной статистике, видно, что банк очень активно играет на рынке валютных операций. Mm -hmm. Заметно. При этом он привлекает активные депозиты, причем по повышенным ставкам. Кажется, зачем? Это да все очень просто. Ему просто нужен ресурсы играть на валютных спекуляциях. Причем, даже если посмотреть по балансу, он практически не кредитует. Ну, и кредитный портфель как бы так и остался. Он берет это, ну, там в зависимости гривну, доллар или доллар привлекает и запускает в эти игры. Ну, он рассчитывает, что 60% заработает, ну, все удачно, дам процент, не заработает, ну, не повезет тогда. А Нацбанк не будет запрещать своповые операции? Ну, дальше? тут сейчас как раз и Нацбанк ограничивает. Ну, понимаете, запретить полностью, но ну, понимаете, это тоже, ну, скажем, была бы ошибка. Ведь, радикальная ну, мера. Ну, радикальная. Причем, понимаете, как, ну, есть же действительно масса внешних границ контрактов, где очень Необходимо. нужны свопы. Это не потому, что, а потому что, ну, чаще всего контракт, вы понимаете, внешний бывает за день не выполнять, за месяц идут, годы, это нормальный блядь. Здесь без свопа никак. И здесь очень, если запретить, создана проблема. А вот ограничить, на сегодняшний момент, ну что он нас банка сделал? Ну, во-первых, он действительно еще раз предупредил, нарушить, ну там, чтобы вы правильно поняли, что значит предупредил. Вот если он поймает банк, который спекулирует на валюте, и посчитает, сколько он заработал, вот эту всю сумму он отберет, всю, без разговора. Просто вот заработал миллион, заработал 10, все, это все штраф. Такая система, достаточно простая. Переграл, все. И плюс ко всему он ужесточил отчетность. Ну, чтобы было немножко понятно, э ну понятно, что банки резервируют определенное время. Угу. И на сегодняшний момент он более ужесточил, уменьшил периоды и более четко прописал, сколько должно оставаться всегда свободных денег в любом банке, если ты играешь. Да, да, да. Как <laughs> только ты нарушаешь, ну во-первых, нас банк это увидит, он имеет полный право наказать. Ну здесь тоже, чтобы было немножко понятно. Играть в валютные спекуляции банки не только могут, но и должны. Ну это их не работа. Но главное, чтобы они не перестарались. Потому что если они очень, ну скажем так, увлекаются они бывают, что они уже играют больше, чем, скажем, им позволено, они уже начинают рисковать значительно. А вот это опасно. Угу. А вот, вот, изменения, которые вы затронули вот в ответе, они были вот частично в постановлении 303 Национального банка, частично в 308, 308. Да, 412, 312. А вот они могли бы вы вот, докладнее вот о последнем вот м постановлении Национального банка рассказать? <связано> Нет, ну смотрите, там главная цель какая заключается? Во-первых, берет, в ну, определенной степени, устанавливается более-менее четкий контроль за покупкой банками валюты, как для себя, ну, пресс-вот, то, то, что они. Плюс для клиента. То есть, ну, ситуация следующая, чтобы было понятно. Да, бывают случаи, и действительно, когда играют не сами банки, а играют клиенты. Играют, используя внешние кинематографические контракты. Действительно, Национальный банк, в общем-то, с помощью, ну, скажем, такого жесткого учета, будет теперь видеть, то есть он сможет не просто банки высчитать, сможет высчитать юридические лица, которые заключают, вот дам, что действительно липовый, не контракт, купляют под него валюту и просто ей спекулируют. Uh -huh. Теперь он сможет их просто высчитать, так как один счет и плюс ко всему еще и таможня, Тут уже, ну, ну, при желании, скажем, за 10 минут можно вот такого контрагента быстренько посчитать. А дальше уже ситуация следующая. Или его наказать, ну, или э, предупредить, что продал валюту. Потому что здесь два метода взыскания. Или ты, ну, закрываешь позицию, если ты, или ты, тебя уже наказывают с точки зрения, что ты незаконно делаешь операцию. А можно ли это считать э, мерой пресечения давления на валютный курс? Ну, это, скажем, такое ручное управление рынком. Нет, ну, на сегодняшний момент, конечно, можно э, еще более ужесточить ситуацию, ввести к примеру регистрации контракта. Ну, в свое время, может, не помните, была такая ситуация, что каждый контракт, перед тем, как купить валюту, направлял в Нас банк мог дать добро, а мог и не дать же добро. И в результате, как понимаете, количество контрактов уменьшалось. Сейчас пока ну, Насбанк банк да, был такой, ну, так сказать, драконовский такими. Он просто, ну, скажем, хочет навести здесь, четко видеть, или действительно валюта покупается для ну, просто оплаты, ну, это понятное дело, или для спекуляции. Тут еще есть какая немножко ситуация, чтобы было понятно. Ну, есть такая игра под выборы. В чем трюк заключается? Mm ну, скажем так, бизнесмен заключает своим офшором контракт, сам настоящим, купляет под вот эту валюту и переводит на свой офшор. Offshore. Не mm -hmm. нарушая никакого законодательства. Он за расчету типа, что валюта там полежит, ну, там выборы закончатся. Он вспомнит, что контракт он не выполнил, возв... ну, обратно вернет валюту и продаст. Естественно, он заработает на косвенно. Очень надеется, что заработает. Ну, Национальный банк вряд ли позволит перед выбором заработать юридическим лицам ну, на вот офшорах. Как, вот, да? как раз вот, вот и хочет. Ну, понимаете, в общем, то, что значит, тут, понимаете, с одной стороны, регистрация ну, в таможне, это обязательно электрон, с другой стороны, естественно, у банк. То есть, грубо говоря, действительно можно высчитать, вот, кто это делает. Причем достаточно быстро, а так как ну, у нас деньги в любом случае ходят, все, ну, вся валюта так или иначе идет через нас оно всегда заметно. Да, вот, например, по итогам июля 2012 года, когда Национальному банку в результате пришлось продать Миллиар, около миллиарда двухсот да, миллиона да. долларов валюты ну, там да, немножко, что? Там на межбанке нет там немножко давайте так чтобы было понятно там вот действительно немножко спутали ну я понимаю поговорить почему как этот миллиард двести чтобы было понятно миллиард вот с этой суммой миллиард это мы отдали россии если помните в свое время брали кредит в россии mm -hmm. 2 миллиарда договорились миллиард мы отдаем договорились, миллиард оставляем. Ну, миллиард мы отдали. Ну, долги надо отдавать. То есть 200 миллионов? Только 200 миллионов. Нет, просто я понимаю, что все как-то так азартно. Ну, долги же надо отдавать. Ну, взяли свои. Нет, ну, просто это было еще для удовлетворения заявок. Частично. Юридических нет, ну, если посмотреть, нет, ну, там если посмотреть, то просто вот миллиард, то, то, э, целый миллиард продали как раз. Ну, с, ну там какая ситуация? Кредит брала правительство. Ну, опять же, ну правительство имеет чаще всего, ну, как получается? У него есть гривна бюджета, mm -hmm. он предоставил, взял валюты отдал в это бюджет. Ну, что дальше надо было как-то. И придраться не к чему. Не, ну, а значит, ну, помните, и так, и так же, ж, мы первый, первый раз этот кредит брали до полгода. Мы его продлевали, продлевали, потом говорили, хорошо, давайте половину отдадим, половину оставим. Половину же оставили. Два миллиарда, миллиарда еще должны. 4 не 4 то есть сразу все не отдали перед выборами? Не, ну, нет, ну это нормальное явление В международных рынках это бывает, что договорились, поменяли, перерефинансировали. Ой, это по так жизни. вот хочу вернуться к постановлению номер 308. Так, возможно, это как раз и была обратная реакция национального банка в ответ на то, что некоторые юридические лица чересчур увлеклись. Ну, скупкой валюты я бы сказал бы вот и 308 и 312 и еще и 327. Фактически здесь подмыть в августе, но с банком вообще принял целые постановления, которые ну, касались и наличной валюты угу. и непосредственно вот в данном случае безналичной. действительно, вот, главная цель это действительно взять под контроль валютный рынок и ограничить валютную спекуляции. Ну август и сентябрь. Это обычно всегда ну, проблематичные месяца для, для ну, валюты. Сентябрь сам самый проблематичный вообще-то потому декабрь. что или Лето закончилось и деловая активность только начинается, начинается. заново, а у нас еще и выборы на носу. Стоит ли ожидать э, от Национального банка какие-то дальнейшие э, действия как регулятора активных ну, ну Я так понимаю, что наведение ну, мне сложно спрогнозировать, у нас банк немножко больше знает. А то, что Национальный банк будет ну, как бы влиять на курс угу. и регулировать, это факт. Плюс ко всему, мы же тоже как-то тут немножко забыли, что у нас существует так званый ну, коридор валюты. То есть считается, что отклонение, ну, в данном случае, если мы говорим 8, 5%. 5% это в данном случае 8 20 копеек. Ну, в одну сторону и, соответственно, в другую сторону 7,80. Вот в принципе, я так понимаю, что Национальный банк пока за эти пределы выскакивать не будет, он будет регулировать. То есть у вот него как бы цель... Как? Ну, во-первых, интервенции раз. Ну, обратно. Ну, там еще интересно. Он бывает в некоторых случаях продает евро. Тем самым сдавливает тоже. Это тоже ситуация. Потому что у нас же не обязательно спеклирует. такой был. Да, он другой спекулирует. Не, ну там тоже, ну, помните, у нас же какая ситуация. Бывает вариант, когда, ну, грубо говоря, выгодно купить евро поменять на доллары, рассчитаться долларами за рубежом. Это тоже такая ситуация. Рынок достаточно. Никуда интересен. без этого. Ну Никуда. и действительно, я так понимаю, что на сегодняшний момент цена, ну, с одной стороны, пресекует вот эти спекуляции и за счет уже... Ужесто... Ну, он что? Он, ну, скажем так, Паспортиризацию, как вам известно, год назад практически вели. Угу. Что-то сработало, что-то не сработало. Сейчас он, скажем так, немножко ужесточил процедуру учета. То есть... Ну, скажем так, если кто-то еще пытался подсунуть левый паспорт, назовем простыми именами, то сейчас после вот этих изменений левый паспорт не пройдет. То есть его можно будет высчитать. А за такие, как бы сказать, нарушения это уже даже очень большие, это уже не штрафные станции, это уже можно уголовное дело возбудить. По этой причине, я так понимаю, что использовать левые паспорта при обмене валюты, ну, скажем, я даже думал, думаю, что обменники побоятся этим заниматься. Ну, потому что ран, ну, просто рано или поздно могут высчитать, и это кончится печально для всех. А какой ваш вот личный прогноз курса национальной валюты? Ну, вот если исходить с этих 5%, то возможно, что мы к выборам где-то видим так 8-20 доползет. А после выборов Ушоры, а если деньги из ушоры обычно возвращаться, обратно вернется. У нас вообще доллары такая, ну, как бы эмоциональная вещь. Вот то есть сначала купляют, потом продают. Потому что, по большому счету, такое большое количество владения долларов на территории Украины это нонсенс. Он просто не нужен. По этой причине я не удивлюсь, если сейчас мы увидим, что курс будет расти там в выбор, а после выборов будет, наоборот, снижаться, вернется к восьмерке. Да, но на сегодняшний день можно утром было констатировать Курс пополз сверху. Нет, по сверх, нет в обмен. естественно, в обмен. Такая ажиотаж, информационная. Нет, поймите, спекулянты должны ловить момент. На сегодняшний момент для их выгодно даже специально ну, как бы раскачивать ситуацию, говорить прогнозы. Но вот ситуация очень простая. Если вы на сегодняшний момент спросите, а какой фьючерс на сегодняшний момент на курс доллара? Ну как, какой? 10 гривен. Действительно, фьючерс 10 гривен. Вопрос, а кто эти фьючерсы заключает? Ну как, они сами заключают. Давайте вот Кто? Ну, они вот сами заключают. То есть, получается, что да, они говорят, что курс есть такой. Но они заключают не с вами, как с покупателем, а у своей, так сказать, анклавчике. То есть, он и будет может, и не будет. Но мы вам ничего не обещаем. Вот чем специфика. Это же спекуляция информации должна да? быть. Ну да, практически да. Потому что на, си... на сегодняшний день я говорю, что ситуация, если, к примеру, ну вот мы не знаем, конечно, будет ли нас банк завтра, после но если он выйдет, то, конечно, курс откотится. А вот кто успел сегодня продать, очень хорошо заработает. Вот вы затронули в ответе на предыдущий вопрос момент санкций. Вот как, какие вы видите вот санкции будут применяться? Потому что, например, в положениях и, и в 308 и в 327 достаточно расплывчато. Не, ну там у нас есть, не у нас банка есть целое положение, про, ну скажем, угу. про какие, какие санкции как используют. Стандартно считается так, что если у нас банк, ну там есть так называемый валютный контроль, ну, целая структура достаточно большая, если выявляется нарушение, ну есть нормативы, вот банк нарушил эти нормативы, то есть он ну, позволил. Другой вариант. Он вот купил валюты больше, чем ему можно. Вариант очень простой. Или, к примеру, он купил, но не отразил. На своем, ну, то есть он посчитал, что это валюта клиентов. Хотя обязан был засчитать, что это валюта его. Это принципиальный вопрос. Но вот если вот такое ну, валюту, которую он найдет, тогда всю сумму дохода, которую банк на этом заработал, сразу забирается. Плюс ко всему, угу. нас банк имеет право штрафовать, но у него штраф его интересный. У него штраф может, например, ну, составлять там, 1% капитала. Или 1 там 3%, то есть вот он посчитает, что с вас еще причитается миллион 10 штраф. ну, потому что тут логика такая, что он, ну, скажем так, он штрафует достаточно, ну, так сказать, жестко, хотя может ограничиться предупреждением, ну, у нас же не всегда штрафует, он может uh -huh. выявить, у него есть такое предписание, то есть он предупреждает и дает срок, и справится. то есть если успеваешь, все, нормально. Ну и насколько снимки. они рабочие, эти санкции на сегодняшний день на рынке? Не, рабочие очень сильно. Я вам скажу, что в некоторых случаях, ну, скажем, бывает такая ситуация. Нас банк просто рассылает письмо, где повторяет те же самые инструкции, так сначала медленно. Пишет и повторяет. И некоторые понимают, мы поняли, что просто намекнули, что ну понимаете, два варианта. Будете дальше продолжать, будет валютный контроль. Если инструкцию прочитали еще раз и сами исправились, будем считать, что мы ничего не увидели. Ну, тоже РАКС. И в конце программы я хочу еще раз вернуться к положениям. Как они отразятся на операциях покупки или обмена иностранной валюты для юридических и физических лиц? Ну, я скажу, какая-то, действительно, какая-то часть юридических лиц по покупка валюты затормозится. Почему? Потому что здесь говорю, здесь получается двойной как бы учет таможня и Насбанк. Если по каким-либо причинам контракт не будет зарегистрирован, не будет базу данных таможни, валюту нельзя покупать. Причем очень Насбанк предупредил, если купите, вот всю сумму, которая есть, будем засчитать, как вы незаконно купили, и, ну, соответственно, со всем вытекающим штрафом ситуация. По этой причине не исключено, что какие-то юрлица могут ну, жаловаться, что нас не включили, мы не подали, потому что здесь ситуация… Раньше такого не было, раньше контракт есть – все, ты валюту покупаешь, И это может затормозить. Но я понимаю, что это будет такой этап роста. Ну в любом случае, пока он отладится, какой-то месяц другой будет. Потом, конечно, внешнеэкономические контракты уже научатся регистрировать, оформлять и так дальше. И я думаю, проблем не будет. Но вот в этот месяц жалобы, я думаю, что от юрлиц будет однозначно. Угу. А каким образом вот ваши личные ожидания, как еще может рынок прореагировать, кроме как жалобами? Ну, рынок может прореагировать изменением положения еще определенно. Не, ну просто такая ситуация. На сегодняшний момент мы немножко отстаем. К примеру, вот эта система учета контракта в России уже давно работает. Ну, если уже так Ближе к соседям. Давно уже к этому пришли. Мы только немножко сейчас двигаемся. Вообще считается, что если внешняя экономическая деятельность там быть должен быть очень достаточно четкий учет, угу. чтобы было понятно, куда идут товары, куда идут валюты. Ну, в любом случае, считается, контрабанды должно быть меньше. Ну, это вполне логично. Любая страна всегда выступает против контрабанды. Естественно, что это логичное такое требование. Я так понимаю, что на сегодняшний момент у нас, ну, мы не говорим, что это идеальные требования ну, учета, но я думаю, что это какой-то шаг действительно упорядочит наш рынок. А смогут ли эти постановления уменьшить спрос на валюты на межбанковском рынке? Ну, я думаю, что у нас банк на это как раз и надеется. Ну, посмотрим на результат, потому что здесь, конечно, сложно. Ну, фактически, все эти постановления начали работать только пару дней. Еще даже, ну, по логике непонятно, какие тракты работают, какие не работают. Потому что то, что мы сейчас сегодня видим, это в основном банк купляли для себя, не для клиента, если уже даже на то пошло. Посмотрим за месяц, уменьшится или увеличится. Плюс ко всему мы увидим, ну вот только платежный баланс, когда видим, увидим, уменьшился у нас вот вытрат валюты на импорт или не уменьшился. Mm -hmm. Потому что псевдоимпорт у нас, ну, некоторые говорят, что 10-20%, кто-то говорит вообще 50% псевдоимпорт. Ну, сложно сказать. Вот увидим действительно, уменьшился импорт или не уменьшился псевдоимпорт. То есть о последствиях сейчас говорить сложно. Ну, запас пару дней, ну как же можно почитать. Хорошо, Александр, спасибо вам огромное за интересную беседу. А я напоминаю, что сегодня гостем нашей программы был Александр Ахрименко, президент Украинского аналитического центра. Архив программы можете посмотреть на сайте компании про Capital Group, а пожелания и предложения оставляйте на нашей интерактивной странице в Фейсбуке. С вами была программа про капитал и я, ее ведущая Антонина Габченко. Совершенствуйте и развивайте свой бизнес, планируйте свою деятельность и привлекайте новый капитал. А также смотрите нашу программу каждый четверг в всего доброго, увидимся на первом деловом.